Не забывайте матерей, они печалятся в разлуке, и нет для них страшнее муки молчания собственных детей. Не забывайте матерей, они ни в чем не виноваты, как прежде их сердца объяты тревогой за своих детей. Пишите письма матерям, звоните им по телефону, они так радуются вам, любому вашему поклону. Не забывайте матерей, ведь для молчания нет причины, и глубже с каждым днем морщины от равнодушия детей. Средь суеты и праздных дней услышьте, господа и дамы, болит душа у вашей мамы. Не забывайте матерей, пишите письма матерям, звоните им по телефону, они так радуются вам, любому.